Привет, меня зовут Денис, мы находимся в мастерской Мастер Draw. Приглашаю вас на занятия академическим рисунком, где вас ожидает изучение основ композиции, формообразования, перспективы, в общем, все самое важное и необходимое, что понадобится в дальнейшей практике. Занятия проходят по понедельникам, четвергам и субботам. Выбирайте удобное время, записывайтесь онлайн и приходите. Творческих успехов и до скорой встречи!